Черевківка, один зі слов'янських мікрорайонів, досить сильно потерпала під час захоплення міста та ведення бойових дій. Загальноосвітня школа номер 4 а найбільше той корпус, де навчалися учні молодших класів, перетворилися на укріплений блокпост. Сьогодні тут йдуть ремонтні та будівельні роботи. Волонтери поспішають підготувати школу для навчального процесу до 1 вересня. В цьому ми знаходимося в філіалі школи, в якій навчається 295 дітей в 11 класах. во время военных действий данная территория школы была задействована боевиками в плане организации, скажем так, блокпоста, который находится на пересечении трассы Донец-Довжанский и недалеко от трассы харьков ростов Потому здесь было большое соединение ополченцев, которые, заняв школу, получили, скажем так, в ответ нежелаемый результат, вызванный тем, что у нас прямое попадание гаубицы и минометный обстрел повлек за собой выбитые окна 28 штук. Полторы, 150 шиферин, которые были проведены в негодность. В данном случае это шифер на крыше восстановлен, крыша у нас уже не протекает. То, что касается прямого попадания гаубицы, здесь еще проведутся большие работы для того, чтобы восстановить это дело. Ну, на сегодняшний день организация, которая РСМУ-4 и РУКС города Славянска в выделенных деньгах из Киева пообещали до 1 сентября все эти вопросы восстановить. Ребята работают, скажем так, световой день, включая выходные дни. Я думаю, что про Будем стараться, мы помогаем. То, что касается общественности, родительской, учителя приняли участие, ученики приняли участие в субботнике по благоустройству территории. Половина территории у нас уже приведена в порядок. Имеется в виду разравненные блиндажи, там, тоннели всевозможные, которые были на территории школы. Половина будет в четверг организован новый субботник для того, чтобы другую половину территории школы тоже привести в божеский вид. Это с помощью родителей, детей и учителей школы. У нас работают волонтеры, которые восстанавливают другое крыло филиала школы. Вот. По мере того их сил, физических возможностей и так далее, они занимаются ремонтом здания. Вот. И я думаю, что им тоже удастся сделать те намеченные планы для того, чтобы 1 сентября детки пришли в отремонтированные классы. Ну и по большому счету мы на это надеемся, помогаем всячески, как только можем, для того, чтобы все-таки дети не чувствовали, скажем так, этого барьера, связанные непосредственно с неудобствами, если придется заниматься в одном здании вместе 1, 4, 5, 11 класс. То есть вы надеетесь, что все-таки вот это вот все, неужели до 1 сентября -то? Как обещали нам люди, организация, в частности, Шаповалов, Игорь Викторович, вчера у нас была здесь большая делегация замминистра инфраструктуры, порядка 40 человек в школе. Во всяком случае, на сегодняшний день есть надежда на то, и как нас заверили, что все-таки 1 сентября, за исключением, может быть, вот этой стены, вот, мы начнем заниматься в этом здании. Но эта стена, она, это столовая, где обеденный зал. Мы сможем покормить и в коридоре. Мы мешать друг другу не будем э, строителям для того, чтобы э, начать организованный учебный год. Ну, наде, ну как, надежда убирает последнее. Мы надеемся на это, что люди, которые пообещали, все-таки сделают нам до 1 сентября. Скажите, Помощь со стороны, насколько я владею информацией, да, это со стороны государства, однозначно. Деньги выделенные государством под э, непосредственно ремонт. В каком количестве я вам не скажу, потому что идет эта централизация. Значит, наша задача обеспечить фронт работ, чтобы люди не простаивали, всячески помочь непосредственно благоустройством территории и так далее. И всевозможная помощь, э, дабы не было простое людей, которые занимаются непосредственным ремонтом. Проблеми разом з будівництвом не закінчаться, твердить директор четвертої школи. Попереду ще багато проблем матеріального плану, які необхідно буде вирішувати. Помачну всі Почему? Тому що ми мы находимся знаходимося в такому состоянии, Я думаю, що всі школи. Е е Донецкая область, ну в данном случае Славянская, не будем говорить о всей Донецкой области, все школы Донецкой области находятся в таком состоянии. Почему? Потому что восстановив здание и восстановив, скажем так, разрушенные окна, крыши, мы все равно не будем иметь материальную базу. База, материальная база она связана с детскими кроватками, которые они полностью уничтожены. Материальная база со столами обеденного зала. Материальная база с стульями, мебели учительской и так далее. То есть вопросов в школах, Останется все равно очень много. Деньги выделены на восстановление зданий, а на восстановление, скажем так, материально-технической базы школы, я так полагаю, они не выделены. И это все, естественно, при нормальных условиях, и если люди откликнутся на это, школы всегда будут помощи рады. Потому что вопросов остается еще очень много по мере начала учебного года. І разрешати їм прийдеться однозначно учительським колективом. Потерпів від бойових дій і приватний сектор. Один з будинків на аеродромній вулиці зруйнований вщерть. Хазяїн не хоче шукати іншого притулку. Без сліз розмовляти не може. Цей будинок родове гніздо у третьому і четвертому поколіннях. А біда друге, що вигоріло все просто. Не Просто а вигоріло. А згоріло до, до носков. Я уже шучу, что там тяпки, вот, то уже не в счет. Просто он с гаража все выбрал. Да, отсюда выбираем, потихоньку выносим. Хорошо, что приехали <coughs> вчера. Трактор, три машины ГАМАЗа вы, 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 вывезли. Это уже радует. И еще же у нас далеко, далеко не все. Вот Если посмотрите, то, это только половина. Только половина. Что случилось? Вообще? Как произошло это все? Как произошло. Позвонили мне люди, которые находились здесь, а мы находились в долине. Уехали пока. Уехали, да. Сказали, у тебя ничего нет. Я приехали. Молодцы, ребята, помогли кое-какие там металлические конструкции оставались вот установили вот это хоть забор немножко вот это хоть как-то вот здесь вот здесь мы спим сейчас вот здесь вот, мы, вот в вот. данный момент приехали вот это ну посмотрели конечно что спасибо что помогли ребята конечно хорошо что еще не как говорится нету случая вот это там как вандализма там воровства такого еще вроде как не наблюдается ну почему здесь и спим потому что все равно хоть что-то. Вот, выживаем за счет того же вот оставшийся сгоревший металл, мы его вывожу, сдаю, и вот за, это, за эту копейку выживаем. Работы тоже ж нет. Ну, не знаем, конечно, ожидаем что-то как-то, может быть, чем-то, по-моему, вот, хоть ушным каким-то материалом, хоть, хоть что-то. Вот брусы, я не знаю, с чего начинать. Тяжело или с гаража, или с погреба уже, или с Жилых каких-то комнат, но они не жилые. Они полностью выгорели, глина осыпалась, потолки посыпались, и, соответственно, все пораз... выгорало. Вот. Какие постройки разрушены? Разрушены, ну, в основном это жил... жилой дом, пристройка, там каминная комната была, и летняя кухня. Гараж полностью тоже выгорел. Просто обидно, выгорели именно все. Инструменты, все. Они уже... Если я гвоздь, сейчас беру, просто на палец наматываю гвоздь. Потому что он уже не принадлежит он уже никуда. А их у меня там было, ну, слава богу, там где-то бочки две. Да. Вот. Ну вот, да, так вот разбираем кирпич, глину, глину выносим. Хочется жить. Общежитие уже в таком возрасте, я, я не смогу, не хочу просто, я лучше тут, ну а здесь тоже, Живите как тяжело. Тяжело говорить. Какие-то перспективы есть, что-то кто-то помогает государству? Со... Нет, еще ничего. Ничего, вот это в лучшем случае, что только у нас на улице, вот это мы выносили все за, за двор, глину, вот это ее вчера убрали, приятно, очень. А в остальном, ну, все руки руками разводят. Были из БТИ, роят дело, представители. Вот. Но пока только все руки ру, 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 вот так вот. А, а дальше что? Не знаю. Поэтому надеемся. Там кто его посмотрим. Это у нас центральный вход. Вот, пристроечная такая часть была, все гостиная. Вот. да ну в данный момент конечно сейчас все увидите все все на лицо вот вот это наше живое, живое помещение вот холодильник мы к сожалению уже вынесли вот поубирали Ну, это котел сзади у нас он тоже нагревательный бак стиральная машинка вот Ну, вот это вот такое вот и это мы уже Практически, будем говорить, какую-то часть убрали. Вот. Ну, а остальное, конечно, придется, приходится, придется, наверное, и все печки вот эти все перелаживать, все убирать, потому что, как, как говорится, ремонту особо мало что подлежит. Разрушено все до фундамента. Если за... да. отстраивать нужно с фундаментом, да, я так понимаю? Да, потому что дело в том, что домик не сильно новый. Вот. И какой там фундамент? То, то бишь не там 90, не, не метр двадцать, понимаете, то есть по, по мере промерзания почвы. То есть, эм, не знаю, если пристройку, я уверен, вот, и эта новая часть тоже ну, как новая часть, пристроенная была. Вот. То, то если здесь мазанная, и мазанка, и обложена, то это эм, ну, ну вот. Видите, да? Вот, это все, конечно, соответственно, надо будет убирать, вот, и, ну и уже думать, что так как, а, а хочется все-таки в своем доме, потому что я здесь родился. Это дом родителей? Да, бабушкин дом родительский, поэтому не знаю, где зимовать, конечно, не, не, не знаю еще. Ускладнюється ситуація і тим, що хазяїн зруйнованого будинка має кредити за побутову техніку, а банк вимагає вчасних виплат. Я слышала, что у вас кредиты. Да, да, мы, у нас кредит на за холодильник і за машинку стиральною, у которых, тоже они выгорели. Вот на телевізорі. Вот и мы пока що не можем, хотя нас безпокоїть по два раза на день. с банк Ренессанс кредит. Вот, мы им объясняем ситуацию. говорю, приедьте, посмотрите, приедете сюда, приедьте в нашу АТО и гляньте, что, что у нас здесь, и, и, с чего я сейчас им могу платить. Отложите, пожалуйста, я о вас помню, говорю, помню о вашем лучшем в мире банк, кредит, там, вот, ну просто не, мон... вот в таком плане. Ну а что, холодильников, что техники уже ничего, соответственно, нет. И не знаю теперь, как мне быть с кредитом, как, как пойдут на это, как они... По... Другим говорят, что, возможно, могут банки даже помочь, помочь, там, какой-то беспроцентный кредит, без, вообще без отдачи кредит какой-то там в таком плане. Разговоры идут среди людей. Вот. А здесь, наоборот, давят и давят, давят и давят. Просто ну, не очень красиво, мне так кажется. Я думаю, что есть люди, которые могут пойти на... подумать и пойти навстречу.